Как... Ольга, она когда прыгнет, ты повернись, чтобы я тебя лицо захватил. Ты смотри и жди, когда она прыгнет. Только прыгни, сразу смотри не на нее, а на меня. Вот что сейчас не повернулась ко мне? Ну, поздно! Поздно! А сразу эрекцию надо хорошую иметь. Она прыгнет, рукой показывай на нее, а лицо ко мне. Во, сейчас получилось.